У дніпропетровських школах впроваджують п'ятихвилинку із занять фізкультурою. Новинку охрестили олімпійською розминкою. Зарядки відбуватимуться перед початком уроків. Ідея реалізується в рамках програми безпеки здоров'я школярів. Її автор – керівник обласної організації партії «Фронт змін» Андрій Павелко. Розминка привчить дітей до занять спортом, адже сьогодні більше 70% школярів проводять дозвілля перед телевізором чи комп'ютером. А це призводить до погіршення здоров'я. Наша комиссия была предложена в программе безопасности детей то, чтобы каждый день дети в школах начинали именно там, с 3-5-минутной зарядки, для того, чтобы каждый день у них была возможность активно начать свою физическую деятельность и потом уже перейти к умственной. Наша задача, чтобы как раз в преддверии 23 февраля сказать о том, что будущая защита нашего Отечества – это как раз от здорового поколения, будущего молодого здорового поколения. И мы всех призываем, чтобы каждый родитель, каждая школа, каждый директор школы, каждый учитель начинал день с того, чтобы провести спортивную зарядку.